Друзья, закончили очередной объект. Угловой камин классического внешнего вида. За основу взяли чугунную топку. Установили решетки. Воздух, когда циркулирует, обогревает помещение. Сделали приточную систему. Дальше что? Внутри все отделано силикатом кальция. Все проходит по нормам пожаробезопасности, все как полагается. Все материалы покупали в магазине «Печной дом». Виталик, привет, спасибо. Вот. Что касается внешнего вида, использовали два вида кирпича. Это кирпич ручной формовки и керамический кирпич, подчеркивает сам стиль этой беседки. Вот. Сделали вот такое вот симпатичное перекрытие. Использовали на третьем ярусе гармошку, декоративный элемент. Ну, всякие разнообразные парапетики. По-моему, получилось очень достойно. Справились мы за неделю. Заказчик доволен. Так что до скорых встреч. Встретимся на другом объекте. Пока.